Здравствуйте, друзья! Новую недельку мы начинаем по традиции со вторника. Понедельник день тяжелый, и мы его проводим в работе, в делах и так далее. Сегодня у нас тоже дела, сегодня у нас уже работа. Мы с детишками едем в больничку. У Милы плановые физиопроцедуры. У Кати сегодня выезд к клиенту, поэтому я за старшего. Погода в Москве бабье лето. 24 градуса показывает в машине. Тепло, хорошо. Получаем последние солнечные ванны, впитываем лучи, наслаждаемся теплой погодой. Как у вас дела? Расскажите. Все хорошо. А у тебя? Ну, молодцы. Будние дни у нас проходят. Катя вот пытается научить Милу читать по слогам. Бам. Получается А, хорошо. упали, да? Да. Молодцы. И этот веселый. Это кто? Человек-паук, что ли? Привет. Ну-ка, покажи. Покажи свой весь рост. Вот это ты большой стал. Гигантский Человек-паук. Так себе ты, конечно. Ничего себе, сколько здесь фломастеров. Вот это у вас наборчики. У меня таких в детстве не было. Красота. Катя тут смотрит свой кулькиный чербет. Параллельно еще. Варит эту красоту, ароматы на весь дом. Вы бы слышали, конечно, ребята. Ух. Ух, какие ароматы. Смотрите, какая красота у нас сегодня будет на ужин. Тунечек давно не жарил. Вот такой фирму взял. Мне эта фирма нравится, креветки. Полагаю, тунец будет также хороший. Нас радует шикарный закат и отличная погода всю неделю. Солнечная, великолепная. Четверг, завтра пятница. Хвастаюсь вам не мышцами, конечно же, а своей новой баскетболкой, майкой. Давно такую хотел, нашел, наконец-таки. Заказал с Китая. Точнее, мне Катя подарила одну. Она пришла длиннючая. Заказали на размер меньше. Пришла не менее длинная. Отдал в ателье. Все подшили. И наконец-таки хожу дома и кайфую от них. Очень мне они нравятся. Клевые майки. Ну и когда надеваешь такие майки, сразу видно, какие у тебя руки-макаронки тощие. Это я про себя говорю. И хочется подкачаться. Фу, чем мы занимаемся? Пятничка, друзья, посмотрите, чем я занимаюсь. Отвали. Короче, это скумбрия. Завтра к нам приезжают друзья, будем коптить ее. А сейчас лайфхак, который, наверное, все знают. Я умничаю, но все же. Слегка подмороженную достаем, не размороженную до конца. И вынимаем все внутренности. Посмотрите, как это происходит. Она не растекается, как каша. Получается, смотрите, целым куском берется. Здесь подрезается так. Ну, смотрите, оп, и ничего не плавает. Прекрасно вытаскивается. Здесь пальчик. Ой, здесь даже молоко есть, представляете? О. Будешь есть? Нет, тебе могу дать. Я люблю молоки. Кушай. Ну, что здесь есть-то? Это надо купить. Килограммчик и навернуть. Извините, Маша, слава серьезно. Солим. На ночь поставим. А утром соль смоем, просушим и будем коптить. Добрая субботняя выглядит вот так. И вот так. Покошенный газон и голубое небо. Прекрасное начало выходных. Начинается отсюда, с баничек, с ребятишками. Приехали исполнители. А я сегодня хочу снять. Смотрите, какая тачка. Редко, на самом деле, такие видишь. Даже в Москве. Прикольный аппарат выглядит, конечно. Пока народу особо нет, тут посмотрите, как выглядят внутренние кабинки. А вот кабинка на 4 такая прекрасная. Здесь вот таких много-много-много. Плюс еще для двоих местечки. Все уютно, красиво. А там на компании побольше. Ну, парные показывать не буду по, сами понимаете, каким соображениям. Легкого пара нам. Друзья, вернулся с бани, так великолепно. Мы попарились с ребятками. Короче, в субботу днем ходить, точнее, да, в субботу днем ходить вообще великолепно. Народу нету.
Все для нас, реально была целая баня для нас. Мы сидели практически, вот наша компания во всех парных. Кайф, шик, блеск. Вернулся, достал скумбрию вчерашнюю, которую мы засолили. Сегодня я ее промыл, высушил полотенцами бумажными и завязал веревочками. Пойду разводить костер и греть коптилку. Смотрите, какая погода сегодня, солнечный день. Ну все, у нас уже вечерочек. Мы уже собираемся около костра. Теперь становится нашим постоянным ритуалом. Вот она красота. Есть фотки. Ты помнишь, Дима? Тын-тын за встречу. Я пока только вот так вот. А тебе что, не надо? Не, я не еще хочу. ключевой момент, надо было вот так расчехлить, что... День воскресный. День чудесный. Друзья, мы вчера замечательно посидели с нашими итальянскими друзьями Богаревыми. Большой вам привет, если смотрите. Сейчас мы уже пришли, чтобы посетить замечательный авиапарк, покушать про хинкали. Это нам в последнее время очень нравится эта сеть новиковская. Там шикарные хинкали привезли. И везем сюда попробовать. Хотим, чтобы наши детки тоже попробовали. А потом по плану у нас... Что будет у нас по плану в дальнейшем? На велосипеде будем кататься. Да. Еще будем есть хинкали. Сейчас мы идем есть хинкали. Короче, планы воскресные, чудесные. Пришли на обед. У Милки настроение немножко испортилось, но это так бывает. Смотрите, какие мини-хинкали. Смотри-ка, прикольные. А мы взяли обычные классические. Короче, про хинкали, очень вкусные хинкали. Для тех, кто не знает, смотрите, вот так это выглядит. Вот, у них реально очень достойные хинкали в Москве. С каким вкусом ты чаще всего выбираешь мороженое? Шоколадное. С каким вкусом ты чаще всего выбираешь мороженое? Разные. Молодец. А мы по кофе. Все еще не добрались до улицы. Не холодно. Мы наконец-то выехали, едем. Уже вечер, уже скоро будет прохладно. Мы только выехали. Но все равно Москва красивая. Это я в районе Динамо. Смотрите, какая красота на Ходынском поле. Концерт. Ой, сейчас мы все проедемся через эту штуку. Ух. 2, 3, 4, 5. Прикольно, да? Зайчик, лучик. Красиво, красиво здесь. Сегодня второй день города в Москве, наверное, что намечается символично, традиционно в субботу и воскресенье. Вот сегодня воскресенье, там тоже какие-то концерты проходят по танцам. Мы забрались на вот эту круглую качельку и катаемся. Клевый парк Ходынское поле. Я здесь раньше, кстати, никогда не гулял. В окружении высоток. Но тем не менее, там много всяких арт-пространств, зелени, пруд, детские площадки и всякое такое. Видите, да? Даже рыбки есть в этом искусственном водоеме. В том же самом парке Ходынское поле. Москва не перестает удивлять. А навигатор, как обычно, нас бунтует. Видите, я в парке как будто бы катаюсь сейчас. Вот красивый закат вам в ленту воскресного дня. Едем домой. С вами прощаемся. Увидимся через неделю.